Хорош. Не, ну тут еще скромно. А где еще больше? Или уже ушло? Нет, там побольше. Опа, дела? Да ну. Да нормально, что ты крутишь, бля? Я такую, как на подводной лодке. Ну, вот смотри, пропустил туда, а легковой туда вроде не пропускают они. Сейчас вот стояли, не знаю, если там пооткачивали. Я сейчас туда ехал, я говорю, там Volkswagen стоит. Ну уже нет, ментов уехали. А нет, вон стоят еще. Они не пропускают никого туда. Так, пацаны, стоять, стоять. Дамы и господа. Давай, вылазь. Подожди. Да. Вот она, подводная лодка! А он вытащил его. Вот этот вроде стоял. Ага, он стоял, ноги задрал, короче, в салоне воды. Жесть, короче. Один? Скажите, куда один? А вот я хочу рассказать. Да. Ну если доплывете до туда. Да все, он сдулся, что ты дудишь ему? Поплыли, короче. Обалдеть. Как здорово!